11 июня 2017 года в полицию поступил вызов о том, что от торгового центра Аполо был похищен автомобиль Сузуки Гранд Витар. Выездом на место было установлено, что гражданин, владелец данного автомобиля, пошел покупать продукты в торговый центр Аполо, а выйдя, не обнаружил свой автомобиль. По камерам видеонаблюдения было установлено, что из одной из автомобилей, который был припаркован неподалеку автомобиля потерпевшего, вышел мужчина сел за руль и на данном автомобиле скрылся. Спустя сутки потерпевший обратился в органы полиции о том, что на его мобильный телефон поступают звонки от неизвестных с целью возврата автомобиля за определенную сумму денег. Сотрудники полиции начали тесно контактировать с потерпевшим и назначать встречу для передачи денег и передачи автомобиля. Через двое суток данный гражданин был задержан, дал признательные показания и доставлен в районное отделение полиции, задержан в порядке статьи 208. Задержанный является 41-летним, нигде не работающим жителем города Днепра, ранее судимым по краже госимущества. Подозреваемый по данному преступлению пояснил, что Изначально у него не было умысла на совершение незаконного завладения автотранспортом. Однако, когда он начал осматривать автомобиль, то в бардачке обнаружил ключ от данного автомобиля, после чего он завел его, и у него возник умысел на завладение с целью продажи данного автомобиля. Данный автомобиль он поставил возле одного из домов на поселке Краснополье. На потерпевшего даже гражданин вышел с помощью интернета. Он хотел посмотреть, сколько данный автомобиль стоит в интернете, и сразу натолкнулся на объявление потерпевшего о продаже данного автомобиля. По данному факту открыто уголовное производство по статье 289 части 2 Уголовного кодекса «Незаконное завладение транспортным средством».